Николаевич Андреев. Отрывок из рассказа «Бездна», 1902 год. И снова он набросился на несопротивлявшееся тело, целуя, плача, чувствуя перед собой какую-то бездну, темную, страшную, притягивающую. Немовецкого не было. Немовецкий оставался где-то позади, а тот, что был теперь, со страстной жестокостью мял горячее, податливое тело и говорил, улыбаясь хитрой усмешкой безумного: «Отзовись, или ты не хочешь? Я люблю тебя, люблю тебя». С той же хитрой усмешкой он приблизил расширившиеся глаза к самому лицу Зиночки и шептал: «Я люблю тебя. Ты не хочешь говорить, но ты улыбаешься, я это вижу. Я люблю тебя, люблю, люблю». Он крепче прижал к себе мягкое, безвольное тело, своей безжизненной податливостью будившей дикую страсть, ломал руки и беззвучно шептал, сохранив от человека одну способность лгать: «Я люблю тебя, мы никому не скажем, и никто не узнает. И я женюсь на тебе завтра, когда хочешь. Я люблю тебя, я поцелую тебя, и ты мне ответишь. Хорошо, Зиночка?» И с силой он прижался к ее губам, чувствуя, как зубы вдавливаются в тело, и в боли и крепости поцелуя теряя последние проблески мысли. Ему показалось, что губы девушки дрогнули. На один миг сверкающий огненный ужас озарил его мысли, открыв перед ним черную бездну. И черная бездна поглотила его. Александр Сергеевич Пушкин. Песня о вещем Олеге. Как ныне сбирается вещий Олег отмстить неразумным хазарам, поля их и нивы на буйный набег обрек он мечам и пожаром. С дружиной своей в цареградской броне князь по полю едет на верном коне. Из темного леса навстречу ему идет вдохновенный кудесник, покорный Перуну старик одному, заветов грядущего вестник, в мольбах и гаданьях проведший свой век. И к мудрому старцу подъехал Олег. «Скажи мне, кудесник, любимец богов, что сбудется в жизни со мною? И скоро ли на радость соседей врагов могильной засыплюсь землею? Открой мне всю правду, не бойся меня, в награду любого возьмешь ты коня. Волхвы не боятся могучих владык, а княжеский дар им не нужен. Правдив и свободен их вещий язык, и с волей небесную дружен. Грядущие годы таятся во мгле, но вижу твой жребий на светлом челе. Запомни же ныне-то слово мое, воителю слава, отрада. Победой прославлено имя твое, твой щит на вратах Цареграда, и волны, и суша покорны тебе, завидует недруг столь дивной судьбе. И синего моря обманчивый вал в часы роковой непогоды, и праще стрела, и лукавый кинжал щадят победителя годы. Под грозной броней ты не ведаешь ран, незримый хранитель могущему дан. Твой конь не боится опасных трудов, он, чуя господскую волю, то смирно стоит под стрелами врагов, то мчится по бранному полю. И холод, и сечи ему ничего, но примешь ты смерть от коня своего». Олег усмехнулся, однако чело и взором мрачились и думой. В молчании, рукой опершись на седло, с коня он слезает угрюмый, и верного друга прощальной рукой и гладит, и треплет по шее крутой. «Прощай, мой товарищ, мой верный слуга, расстаться настало нам время, теперь отдыхай, уж не ступит нога в твое позлощенное стремя. Прощай, утешайся, да помни меня. Вы, отроки, други, возьмите коня. Покройте попоной, мохнатым ковром, в мой луг под узцы отведите. Купайте, кормите отборным зерном, водой ключевой поите». И отроки тотчас с конем отошли, а князю другого коня привели. Александр Сергеевич Пушкин. Возрождение. Художник-варвар, кистью сонный, картину гения чернит, и свой рисунок беззаконный на дне бессмысленный чертит. Но краски чуждые, с летами, слетают ветхой чешуей. Создание гения пред нами восходит с прежней красотой. Так исчезает заблуждение с измученной души моей, и возникает в ней видение
первоначальных чистых дней. Александр Сергеевич Пушкин, масон. Ольга, крестница Киприды, Ольга, чудо красоты, как же ласки и обиды расточать привыкла ты. Поцелуем сладострастия ты, тревожа сердце в нас, соблазнительного счастья назначаешь тайный час. Мы с горячкою любовной прибегаем в час условный, в дверь стучим, но в 100-й раз слышим твой коварный шепот, и служанки сонный ропот, и насмешливый отказ. Ради резвого разврата, приопических затей, ради неги, ради злата, ради прелести твоей, Ольга, жрица наслаждения, внемли наш влюбленный плач. Ночь восторгов, ночь забвенья нам, наверное, назначь. Александр Сергеевич Пушкин, поэту. Поэт, не дорожи любовью народных, восторженных похвал пройдет минутный шум. Услышишь суд глупца и смех толпы холодной, но ты останься тверд, спокойный и угрюм. Ты царь, живи один, дорогою свободной иди, куда влечет тебя свободный ум. Усовершенствуй плоды любимых дум, не требуй наград за подвиг благородный. Они в самом тебе, ты сам свой высший суд, всех строже оценить умеешь ты свой труд. Ты им доволен ли, взыскательный художник? Доволен? Так пусть толпа его бранит и плюет на алтарь, где твой огонь горит, и в детской резвости колеблет твой треножник. Александр Сергеевич Пушкин. Красавица. Все в ней гармония, все диво, все выше мира и страстей. Она покоится стыдливо в красе торжественной своей. Она кругом себя взирает. Ей нет соперниц, нет подруг. Красавиц наших бледных круг в ее сиянии исчезает. Куда бы ты ни поспешал, хоть на любовное свиданье, какое б в сердце не питал ты сокровенное мечтанье, но встретясь с ней, смущенный, ты вдруг остановишься невольно, благоговея богомольно перед святыней красоты. Александр Сергеевич Пушкин. Храни меня, мой талисман. Храни меня, мой талисман. Храни меня во дни гонения, во дни раскаяния, волнения. Ты в день печали был мне дан. Когда подымет океан, вокруг меня валы ревучи, когда грозою грянут тучи, храни меня, мой талисман. В уединении чуждых стран, на лоне скучного покоя, в тревоге пламенного боя, храни меня, мой талисман. Священный, сладостный обман, души волшебное светило, оно сокрылось, изменило, храни меня, мой талисман. Пускай же век сердечных ран не растравит воспоминания, прощай, надежда, спи, желание, храни меня, мой талисман. Александр Сергеевич Пушкин. Стихотворение «Демон». В те дни, когда мне были новы все впечатления бытия, и взоры дев, и шум дубровы, и ночью пение соловья, когда возвышенные чувства, свобода, слава и любовь, и вдохновенные искусства так сильно волновали кровь. Часы надежд и наслаждений, тоской внезапной осеня, тогда какой-то злобный гений стал тайно навещать меня. Печальны были наши встречи, его улыбка, чудный взгляд, его язвительные речи вливали в душу хладный яд. Неистощимой клеветою он провиденье искушал, он звал прекрасное мечтою, он вдохновенье презирал. Не верил он любви, свободе, на жизнь насмешливо смотрел, и ничего во всей природе благословить он не хотел.